В Ригу мы возим тоже каждый день посылки, правда из Киева. То есть, если вы, скажем, нам хотите отправить, то мы можем получить ее в Киеве. Каждый день у нас отправки. Все, что сегодня у нас, завтра выезжает, послезавтра в Риге. То есть, это каждый день. Стоимость посылки с личными вещами, вы спрашиваете, ну, как бы, это детские личные вещи, грубо говоря. 30-килограммовая коробка почты Мы ставим ее на весы. И сколько она фактически весит, мы возим по фактическому весу. То есть, как бы, в... 10 килограмм полторы тысячи гривен, если больше 3 евро за килограмм. Я думаю, что в этом случае будет дешевле, ну, в вашем случае обычно эти 30 килограммовые коробки новой почты немножко дешевле, ну, то есть немножко легче, чем э, объемный вес. Поэтому мы возим по фактическому весу. То есть, если там, допустим, вещей 10 килограмм в этой коробке, мы возьмем с вас полторы тысячи гривен. Если там в этой коробке там 15-20 килограмм, мы умножим на 3, это будет, в принципе, если 20 килограмм, это будет 60 евро ну как бы новая почта за ваш счет до нашего офиса в Киеве и мы ее получим и это отправим в Ригу после того как она выйдет мы дадим всю информацию по рейсу то есть это мы дадим фотографию самой посылки возможно мы эту коробку новой почты перепакуем в пакет или в сумку потому что как бы в коробках не сильно удобно водителям вести их через границу. И мы как бы дадим всю информацию, это фотографии самой посылки, чтобы знал, получается, что получает фотографию автобуса, который везет номер телефона водителя, локацию, ориентировочное время прибытия в Ригу. Это дневные рейсы, не ночные, как бы, ну, прямые, сутки в дороге, как бы там все, все налажено, все хорошо работает, поэтому обращайтесь, будем рады вам помочь.